О, ты пространством бесконечный, Живой в вещества, Течением времени предвечный, Без лиц трех лицах божества. Дух всюду сущий и единый, Кого никто постичь не смог, Кому нет места и причины, Кого мы называем Бог. Измерить океан глубокий, Сочись пески, лучи, планет, Хотя и мог бы ум высокий, Тебе числа и меры нет. Не может дух наш сокрушенный От духа твоего рожденный Исследовать судеб твоих. Лишь мысль к тебе внести дерзает, В твоем величии исчезает, как в вечности прошедший мир. них. О чудо тайны сокровенной! Из ничего ты мир создал, а вечность прежде дней вселенной в себе самом ты основал. Себя собою составляя, собою из себя сияя. Ты свет, откуда свет истек? создавший все единым словом, в творении простираясь новым, ты был, ты есть, ты будешь век. Как капля, брошенная в море, вся тварь перед тобой сия, но что весь мир в его просторе и что перед тобою я? В пространстве света необъятном в мире умножу я стократно в уме восторженном. И то когда дерзну сравнить с тобою, лишь будет точкою одной. А я перед тобой ничто, ничто. Но ты во мне сияешь величием твоих щедрот. Во мне себя отображаешь, как солнце в малой капле вор. Ничто, но жизнь я ощущаю и мысли, чувства простираю пределом вечной высоты. Тобой душа моя пылает, и о тебе лишь размышляет. Я есть, конечно, есть и ты. Твое создание я создатель, твоей премудрости я тварь источник жизни, благ податель, душа души моей и царь, твое веление положило, чтоб без смерти проходило мое бессмертное битье, чтоб дух мой в смертность облачился, и чтоб через смерть я возвратился, отец в бессмертие Мое. Пути твои неисследимы. Я знаю, что в душе моей воображение бессильны и тени начертать твоей. Но если славословие должно, то смертным, слабым невозможно ничем иным тебя почти, лишь выс к тебе лишь возвышаться твоей любовью, наслаждаться. И в сокрушении слезы лить, и слезы лить. Аминь.